не надо. Я тоже многие знаю из вас по нашим общим делам и нашим общим проектам. И скажу, что э, сегодняшнюю встречу решила провести, потому что, ну, во-первых, окончание учебного года и мы вступаем в очень ответственный период профориентации. Я надеюсь, что наши ряды пополнятся э, достойно в этом году новыми студентами. Это очень ответственный момент, потому что мы с вами живем в городе Харькове, где конкуренция огромная между вузами. И по нашим специальностям готовят специалистов, ну, практически 15-20 вузов, по одной специальности в публичных управлении, кроме нас, готовят еще 14 вузов. Конкуренция огромная, но можем мы только качеством привлечь себе абитуриентов Качеством активной студенческой жизни и качеством специалистов. Других аргументов у нас нет. Это должна быть только честная борьба. Если она не честная, то такой результат ничего не стоит. Поэтому я прошу вас продолжить ту традицию, которая у нас сложилась. Студенческое самоуправление очень активно помогает в этом процессе. Собственно, вы и есть главные носители информации о нашем институте. А дальше наша ответственность. Если те обещания, которые мы даем, мы выполняем, тогда мы можем говорить, что мы честны в этой работе. Если не выполняем, вместе с вами должны все изменить. Вопрос коррупции для нас очень серьезный. Вы знаете, что сегодня, к сожалению, не, не без греха в, в этом случае в нашей стране, мы с вами, потому что коррупция присутствует. Я уже говорила на встрече просто со студентами, что есть только один надежный способ борьбы с коррупцией. Не брать и не давать. И говорю вам еще раз: если такие случаи есть, не стесняйтесь говорить, эти люди работать не будут в институте. Но только честно, открыто и прямо. Если не боимся, значит... Я с вместе с коллегами соответствующие меня. Теперь вторая причина, по которой мы решили, что нужно собраться здесь, это то, что э, в пятницу я получила э, я получила э, сразу восемь заявлений. Я как директор института как распорядник этой информации это все по закону действительно я получила восемь заметов в один день от нашего студента Влада Мизера. Я подумала, что если это интересует Влада, то, может быть, это интересно всем вам. Поэтому, естественно, Владу мы ответим, так, как положено по закону, как он просит. Вот на электронный адрес и на руки выдать э, бумажные носители. Все это мы, естественно, дадим. Но я бы хотела еще дать эту информацию вам, чтобы она у вас тоже была, потому что она действительно очень важная информация. Значит, э, первое это э, положение про орган студенческого Да, это положение, естественно, есть, оно в 2016 году утверждено, но хочу еще раз вам, ребята, сказать, это положение, которое делаете вы. Вы его разрабатываете, вы его утверждаете на сбор в соответствии с требованиями закона, не более. Мы в этот процесс не вмешиваемся, вмешиваться не будем действительно, потому что это ваша жизнь в стенах нашего института. И, мы его передадим, и оно доступно, вы его принимали, вы можете носить его него изменения, это ваше право, это действительно ваше право, вы можете носить изменения, вы можете его совершенствовать, но не выходить за рамки закона. Второй запрос – это сколько студентов было видраховано и погоджилось ли это видрахование со студенческой радой? Ну, к сожалению, произношу это слово, к сожалению, качество... Посещение занятий не очень высокое, к сожалению, уровень знаний не всегда самый высокий, да, и поэтому у нас бывают студенты, которые иногда не сдают вовремя в сессию. Ну, признаюсь, вам тянем до последнего. Тянем до последнего, находим варианты, там, как можно еще давайте дополнительно, позаниматься, передать и так далее. Хотя если очень жестко, то надо делать это более категорично. Ну, входим в положение, нет денег для того, чтобы рассчитаться за образование. Я всегда помню о том, что вы учитесь на контракте. К сожалению, мы не имеем бюджетных мест. Хотя в этом году договорились с наглядовой радой нашей, что они нам профинансируют два места, как бюджетные, для тех, кто будет поступать в этом году. И это будет поступающий из Луганской области. Только для них такая преференция. А третий поступающий, вот сейчас ищем тоже спонсора, который платит нам еще одну специальную для поступления в этом году, опять же, из этой зоны. Опять же, это преференция именно для это преференция, опять же, вот именно для этих ребят. Ну и для них будем искать тоже и, и другие преференции, и другие льготы Значит, начислено года 4 человека. Хочу вам сказать. За этот год, так как просто 16 17 учебный год. И э, это студенты 4-5 курса э, за классным уважанием два человека, за академическую неуспешность один человек, которые приводили за 8 сюда на стационар, но, к сожалению, ничего не получилось. И один человек не приступил к занятиям вообще в течение 10 дней, в соответствии с законом о числе. Э, к сожалению, теряем, когда теряем каждого человека, это потеря, в данном случае 4. Вопрос согласовывались за совета, они согласовывали. Будем согласовывать, хотя тут очевидно, если человек не приступил к занятиям. Тем не менее, будет согласовывать в дальнейшем обязательно. Далее, следующий вопрос. Третий, да? Вытраты институту на органы студенческого самоврядования. Говорила дважды, встречаясь с а вами, повторяю еще раз. Давайте проект с удовольствием будем искать деньги. Вот был ваш проект по э, э, конкурсу красоты. Скажу честно, мне этот проект нравится, потому что я знаю традиции в других вузов, где это делается где это делается традиционно и уже много лет, и считают, что это хорошая традиция. У нас, не знаю, вам понравился конкурс? Да -да -да. Будем еще делать. Говорю да -да -да. абсолютно откровенно, что денег на это нет. Потому что вы сами понимаете, что сегодня финансирование недостаточно большое страна находится в состоянии открытой российской агрессии. Вы это прекрасно понимаете. И да, есть еще другие проблемы, которые существуют. Это мы сами. Но вот. вместе с тем для жизни останавливается. Это была идея студенческой рады, мы с удовольствием ее поддержали. И здесь участвуют только спонсоры. Все наши студенческие проекты, ваши проекты, все наши предложения оплачивают наши меценаты. Другого пути у нас сегодня нет. Это те, кто официально либо вносят на наш счет благотворительные деньги для того, чтобы можно было оплатить эти действия, либо те, которые как вот на конкурс красоты. Нам абсолютно все, у нас это было зеро, мы не оплатили ничего. Наша Нагадова Рада оплатила нам аренду света, аренду звука. Наши друзья режиссеры из Академии культуры тоже нам помогали как безвозмездно, потому что это наши друзья уже многолетние, ну и, естественно, призы нам дали спонсоры, которых мы назвали неоднократно. За это они готовы были нам дать призы и поддержать наш институт, который имеет хорошую репутацию в хакере. Поэтому дадим эту информацию, но, или, к счастью, к сожалению, выделять какие-то конкретные истории просто так мы не можем, если будут какие-то проекты. Предлагайте. С удовольствием мы поддержим, единственная просьба, чтобы были просчитаны сметы, а мы будем искать деньги. То ли это будут наши спонсоры, то ли это будут наши выпускники, которые готовы нас поддержать, то ли может быть, найдем, если это нужно будет выделить, там, например, на ремонт какого-то помещения, будем выделять деньги из нашего крошечного бюджета. Хочу сразу вам сказать, что у нас нет в бюджете денег официально ни на ремонт, ни на капитальный, ни на поточные. Это все то, что мы можем заработать путем надания каких-то остыдних услуг. Или каких-либо проектов. Вот тут рядышком есть аудитория. Я думаю, что, может быть, кто-то из вас ее уже видел. Это центр психологической лаборатории психологического анализа. И мы ее заработали, эту лабораторию. Потому что мы участвовали. Вот Татьяна Васильевна покатилась здесь, есть? Нет. Нет. Вот. Она была менеджером проекта, очень сложный проект, четыре вуза участвовали, которые готовят студентов-психологов, мы не готовим студентов-психологов, но мы готовим руководителей вас. А уж какую надо иметь устойчивость, телористскую руководителю, вы понимаете. Поэтому на нашей базе в результате этого проекта созданы да, деньги немецкого фонда. И этот проект мы ведем через Харьковский университетский консульциум, который возглавляем. Это объединение 32 высших учебных заведений Харькова мы объединяем свои ресурсы и получаем и финансирование тех людей, которые участвуют, и новые знания студентов, которые в данном случае были психологи, и лаборатории для того, чтобы использовать подготовки руководителей. Вот таким способом можно зарабатывать. Есть компьютерный класс, который нам подарила на готова Рада. Тоже подарила, это их средства, у нас просто передали на баланс. Сейчас мы работаем еще в одном проекте по программе «Добрый». Я думаю, что для вас это будет практика. И для вас это будут, может, может быть, элементы ваших дипломных проектов, потому что это реальное объединение, новое территориальное объединение и сворование в Харьковской области. И четырьмя из них работают наши преподаватели и преподаватели непосредственно Каразинского университета и помогают еще Академии культуры. Вот такой общий проект. Тоже некие, ну, во-первых, коммуникации между студентами, во-вторых, это реальные ваши материалы, и прохождение реальной практики и ваших дипломных проектов магистрских, и это, естественно, небольшое улучшение нашей материальной базы, потому что например, компьютеры, которые там используются, потом передаются нам на хранение и на использование. Вот такие способы есть. Так мы можем зарабатывать деньги. Кстати, хочу сказать, что сейчас объявляют очень много проектов международные доноры. Вы наверняка знаете об этом. Есть прекрасный проект, который объявляет сейчас фонд «Сильная Европа» который традиционно много лет работает с Украиной и хочет войти в Харьковскую область как раз для поддержки и помощи молодежи в Харьковской области. Проект направлен, он такой не, не очень продолжительный по времени, где-то ориентирован на три месяца. И э, дедлайн там э, середина мая. Мы с вами можем подать этот проект. Я бы хотела, чтобы вы поучаствовали. Подавать его опыт общественной организации. Мы можем подавать ее, его от э, университетского консорциума. Мы имеем некоторую такую проектную историю уже, есть определенное доверие э, объединению вузов. И можем подавать как ваш проект. Естественно, это обменный студенческий, это поездки студентов в разные регионы Украины. Но там должна быть идея. Не просто вот мы поехали посмотрели. То есть это будет конкурс проектов. Я вас приглашаю и э, готовы ли мы поучаствовать? Кто-нибудь готов придумать? Есть такие идеи? Или подумать над идеями? Без Давайте подумаем. Я очень рассчитываю на то, что сходу, конечно, такие решения не принимаются, но на самом деле это мы можем сделать, и такой проект можем подать. И мы, естественно, его поддержим, и, ну, не знаю, под, эгидой, например, схит Такая традиция есть в Харьковской области. быть другие. Самое главное, что это ваш консолидированный проект. С какими-то другими вузами тоже можно объединяться. Ну, вопрос бюджет конкурса красы, я бы сказала, что мы ничего не выкращаем Дальше. Следующий вопрос и запрос. Информацию про гуртожитки, которые находятся на балансе. Вказать адрес, кибкисть кимнат, кипкисть слишком низко. Кирки смесь занятых студентами, кирки смесь занятых не студентами, кирки мест. Не. Времени много, вот информация есть, естественно, мы ее все передадим, вот только некоторые назову вам. Это на балансе у нас общежитие, которое на улице Балбачана. Количество комнат 208, лишка мест у нас 488. Места занятые студентами 93 места, которые не заняты студентами и стоимость которых 840 гривен, и места их 262. И 133 места – это практически наша гостиница, на которой не буду скрывать, мы стараемся что-то заработать. Не хочу вам назвать там такой вопрос уже есть, сразу хочу вам ответить на него. И речь идет стоимости. Самый тяжелый вопрос, не буду от вас скрывать, он для меня тяжелый вопрос. Стоимость проживания в общежитии. Вот, начало общественного начнем с общественного вопрос на какой есть общежитие. привожу пример вот этого нашего общежития на улице Болбачана, где живут студенты. То, что мы, скажем так, заработали. Заработали за счет оплаты проживания всех категорий, которые живут в общежитии. Значит, 2 миллиона 298 тысяч за шестнадцатый год. Потратили... 2 миллиона 755 тысяч. Потратили больше. Вы понимаете, что мы полмиллиона нам не хватает на то, чтобы все закрыть. А куда идут деньги? Ну, понятно, заработная плата, понятно, нарахование на заработную плату тех, кто работает в общежитиях. К сожалению, очень большие налоги. Вот налоги на сумму это налоги на землю. Полмиллиона 406 тысяч это налоги на землю. К сожалению, очень... Большие оплаты коммунальных услуг. Очень большие. Я каждый раз когда подписываю эту ведомость, вот просто рука с трудом поднимается. Мы не оплатить мы не можем. Это, это вообще уголовная ответственность не оплата. Теплопостачание 724 миллиона. тысячи. 724 тысячи. Водопостачание, водоотведение. 156 тысяч. Оплата электроэнергии 205 тысяч. То есть цены очень высокие. Тарифы вы знаете, растут, вы тоже к сожалению об этом знаете. Вы вынуждены это делать и поэтому. Ну, вот тоже несколько примеров вам приведу. Неприятные тоже они, больные примеры, ну что делать? Вот, например, налог на землю. Налог на землю растет. Вот в сравнении с 2014-2015 год. В 2015 году он вырос на 29%. На 29%. А 15-16, то есть равным 16-15 год, он вырос на 80%. То есть практически вдвое вырос. На лоб. Но, к сожалению, не меньше растет и налог на, лоб, на оплата теплопостачания. Это не налог, это оплата. Оплата теплопостачания. Сначала она выросла в 2015 году на 22%, а теперь она выросла еще на 70%. То есть это все должно быть учтено в стоимости проживания. Понимаю, что 200 гривен для вас много. Понимаю. Понимаю, что повышение э, платы это идет по, по вашему бюджету, бюджету ваших родителей. Потому что у вас нет стипендий, помню об этом всегда. В 2014 году, да, у нас стоимость проживания для студентов была 290 гривен. Тоже не маленькая, но 290. Я вам назвала, как менялись тарифы, как менялись налоги. Мы вынуждены поднимать. Сначала сделали 291 и держали ее, эту цифру. Потом сделали в 2016 году 330, тоже с более в сердце мы сделали это. И вынуждены были сейчас, 1 числа, повысить и сделали 440 да, понимаю, принимаю все ваши упреки, да. Но хочу вам сказать откровенно, что и это не покрывает наши затраты, потому что вот стоимость проживания, она, вот себестоимость, скажем так, она почти в два раза выше. Поэтому мы должны зарабатывать для того, чтобы дополнительными услугами, для того, чтобы все это перекрыть. Другого пути у нас сегодня нет. Поэтому гостиница, поэтому в том числе и платные услуги, которые мы должны и можем предоставлять. Поэтому, кстати, вот та лаборатория, о которой я вам говорила, я не исключаю, что мы эту лабораторию тоже будем использовать для надания официально платных послуг и, может быть, за эти деньги улучшать нашу материальную базу. Например, новые компьютеры, оборудование и так далее. То есть надо зарабатывать. Возможность зарабатывать сегодня есть. Честно зарабатывать. Возможности привлекать нам доноров тоже сегодня есть. В Украине многие готовы помогать, но только если мы предлагаем реальные честные проекты. Я думаю, что мы напрасно вас максимально не привлекали к этим проектам. И будем это делать через студенческую раду, через вот такие встречи. Будем рассказывать о том, какие сегодня донорские проекты э, объявлены. Это, это и немецкие доноры, это USAID американские доноры, GSS, с которым мы работаем уже немецкий донор. И будем вас к этим проектам привлекать. И это возможность и совершенствования ваших профессиональных знаний, это возможность коммуникации со студентами других вузов, это возможность улучшать наше, наше материальное положение. Это честно заработанные знания и навыки, честно заработанные обороты, на котором мы с вами сегодня учимся и работаем. Так, еще вопрос следующий. А, через обеспеченный доступ к грунтошечку по видно до листа Министерства от там, 2015 года. Потом, откровенно, сама жила в общежитии довольно долго. Знаю, что такое общежитие и бывают в нашем общежитии. Есть там преимущества жизни в общежитии, есть недостатки жизни в общежитии. Хочу вам сказать, что как, если доступ, да, мы дома закрываем квартиру на ключ, когда ложимся спать. Конечно, конечно, у нас есть охрана, конечно, мы закрываем, но если пришли домой гости, которые э, опоздали, то мы их на это время уже не пустим. А если пришли те, кто живут в общежитии, конечно, они заходят в общежитие. Безусловно, никакого запрета на вход в общежитие нет и быть не может. Если он есть, говорите мне, когда вас не пустили, в какое время, почему. Если речь идет о том, что э, э, во время входа в общежитие у нас существуют охраны, у нас существуют даже не охраны, это у нас существуют работники, которые обеспечивают пропуск, да, это должно быть, потому что э, э, вы в институте мы отвечаем за знания, и если мы их не дали, то правительство мы их дали конкретно то как и почему. Если вы учитесь в институте, то мы обязаны обеспечить вашу охрану, в том числе и вообще жизнь, и охрану вашего здоровья. Но при этом я очень хочу, чтобы вы тоже помнили, что кроме вас никто там не наведет порядок. Никто. Только вы там это можете сделать. Там живущие. Поэтому вот есть такое предложение, вы знаете, что сегодня магистры, это была их инициатива, вместе с руководством института, они оборудуют спортивную площадку, Uh, не, не, там, где вы живете, а вот другой нашего второго. Там мы будем обращаться. В мае работа будет закончена. Uh, магистры предлагают провести соревнование между студентами и магистрами. Как? Проведем? Проведем. Я думаю, что вы вполне можно выставить Пройдем. и провести такое соревнование. Uh. Опять же, как соревноваться, как выбирать победителя, это уже ваше право. И, и, и пожалуйста, к этому получайте. Спасибо. Ну и есть прекрасная инициатива, она мне очень понравилась, не буду скрывать, это вот, может, самая креативная инициатива, которая прозвучала вот этой весной от наших кафедр, ну, кроме там учебных всяких, научных конференций и так далее. Это инициатива э, кафедры Натальи Валерьевны Стативки э, «Посадить деревья». как-то украсить немножечко прилегающую территорию. И высадить деревья. Кафедра находит деревья. Сейчас после сколько это стоит, кто финансирует. Деньги собираем на это. А, значит, каждый раз находит идею, а, присоединяйтесь, ним, давайте это сделаем. И подумайте, как нам обустроить нашу территорию. Я вам честно признаюсь, тихо завидую вузам, у которых есть некие свои такие уголочки воз возле вот, возле плотной загадочного э, университета э, Да? Вот они поставили на пальцы за спонсорские деньги, поставили памятник э, человеку, имя которого носит этот университет, они устроили там территорию, я когда захожу туда, я вижу там сидящих на скамеечках студентов. Ну, хорошее место, там возле университета электроники, там сидящий студент на скамеечке тоже. Вот у нас тут есть студент, у нас есть наша территория. Но почему бы нам не сделать ее своей территорией? Да? Подумайте, вот эту инициативу поддержим. Обратимся к городу, потому что вот сфера – это территория уже города. И почему бы тоже как бы не сделать ее вот студенческой? Это студенческое место, это студенческий городок, это наш с вами кампус. Вот эти инициативы с удовольствием, другие тоже поддерживают, а это, пожалуйста, высказывайте. И... На, на завершил ответ. Я действительно считаю, что это право, и это правильно, что вы этим правом пользуетесь и задавать эти вопросы. Но напоминаю, что мы с вами тут в одной семье, у нас единый дом. И поэтому я думаю, что мы можем всегда вот задавать вопросы прямо. Я готова отвечать на все вопросы прямо. И даже на неудобные, на, на ваши предложения и реагировать. И если возможно общаться так. Невозможно будем общаться лично. Хотя я обещаю, что я все ответы буду давать и письменно, и устно, для того, чтобы эта информация у вас была. Раз спрашиваете, значит, нам интересно. И еще одна к вам просьба или предложение. Значит, в плане подготовки к такой активной профориентации. У нас с вами зона нашей профессиональной ответственности, ну и вообще просто гражданская ответственность, это зона запаса. У нас обучаются магистры, и работают у нас много людей, и студенты обучаются в Луганской области. Значит, поэтому, кроме вот тех акций, которые мы делали, и поддержки этих ребят, мы еще решили в этом году пригласить к нам в институт, к нам в Хайков пригласить, пригласить группу школьников из Луганской области, из Сватова. Сформировалась группа из 23 желающих, это 11-классники, мы не скрываем, что мы хотим показать наш институт, но честно говорим, что у нас вот всего два, надеюсь, будет три бюджетных места. Для них это делаем, эти бюджетные места специально. И хотим мы показать, кроме того, еще Харьков. Хотим показать, им, хотим показать им мирный Харьков, мирную Украину. Поездка эта состоится. Мы берем все расходы на себя. Опять же повторяю еще раз, расходы берут наши друзья и спонсоры, потому что денег в бюджете на это нет. Поэтому мы просим и члены, которые рады принимают участие в этом, и, например, тот же, и, например, тот же зоопарк Фегма, который бесплатно делает для них экскурсию, кормит их обеда. И также наша кондитерская фабрика Бескидка, которая тоже делает им бесплатную экскурсию и вращает их своими сладостями. Но кроме этого, мы хотим помочь этим ребятам подготовиться к ЗНО. Поэтому наши преподаватели будут с ними заниматься. Несколько занятий с ними проведут с украинскую мову, с историей, с математикой, английскую мову. Ну и кроме того, что приятные прогулки, в том числе не побоимся этого, покажем им еще и ландау-центр, э, хотя, конечно, вы понимаете, ландау-центр наши конкуренты, потому что они агитируют поступать в университет Карасовки. Ну Что делать свобода выбора? Поступят туда, мы будем только рады, что эти ребята смогут учиться в мирной и нормальной Украине. И нам очень хотелось, чтобы гостями были они, а хозяева были вы. Бы. То есть все, что касается организации, берет на себя администрация, безусловно. А вот все, что касается общения, мы просим вас максимально с ними общаться. Потому что для них очень важно. Они, практически никто из них не выезжал далеко за пределы Луганской области. Ну, практически все они Харьков хорошо не знают, скажем так. Да мы не все надо проверить знаем. Вот, поэтому просим, чтобы вы вот такими хозяевами здесь были, и вместе с нами мы эту встречу с вами провели. Ну вот, пожалуйста, я успеваю сказать во время вашего перерыва. Прошу прощения, что мы вас отвлекаем во время перерыва. Но, к сожалению, завтра я уезжаю в местную командировку в Красный Кут. Кто у нас есть из красного кута, скажите? Вот. Вот я на вашу родину скажу почему. Потому что нам предложил один из фондов, не буду говорить, чтобы не нам предложили интересный проект. Проект по очистке прудов в Каразинском парке, в Краснопутском центропарке. И, может быть, может быть, тоже очень осторожно говорю, может быть, следующий проект, а может быть и в этом, это Стеочи Трасса. Знаете Стеочи Трасса? Да, знаете. Место уникальное, да? Но оно разрушается. И парк разрушается, и терраса разрушается. Это вот та спадчина, я тут Потому если удастся, мы выезжаем туда. Наш институт, Карасинский университет и университет мужского господарства. Речь идет о экологах, которые будут работать. У нас нет специальности экологии, но у нас есть с вами социальная ответственность, поэтому мы тоже участвовать в этом проекте. Вот если получится, обязательно этот проект мы возьмем на исполнение и будем в нем участвовать. Поэтому я решила прийти к вам сегодня, не откладывать, раз вопросы интересуют, значит, на них ответить. Ну и заодно уже поговорить о предстоящей судебной кампании. Есть ли ко мне вопросы или к моим коллегам, которые здесь можно спросить? Да. У нас сейчас идет модуль, и нам должны предоставлять компьютеры, которые не работают. Мы сидим в компьютерном классе, в котором должны заниматься на компьютерах на программе 1С, но мы не можем этого сделать, потому что нам ставят аудиторию, в которой не работают компьютеры. Как выходить из, этого, из, этого, из этой ситуации? Да, вопрос действительно очень сложный, потому что, не буду вас скрывать, мы оказались в ситуации, когда у нас оборудование, которое обеспечивает информационный процесс, это вроде, к сожалению, вышло из строя. Мы э, достаточно быстро сумели переориентироваться, мы достаточно быстро сумели получить новый класс, еще вот дополнительный класс, программное обеспечение все не успеваем обеспечить. Поэтому я попрошу, чтобы вы уходили со мной, Дмитрий Васильевич, со мной. Какая это группа? MBA 16, вот, магистратура. Да, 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 это, это очень серьезно. Нас, это, просят, нас просят с собой носить ноутбуки. Ну, это вообще если... Мы сможем, мы сможем использовать те аналоги, которые у нас сегодня есть и давайте подумаем, как это сделать. Это действительно проблема. Согласна. Вопросы еще, пожалуйста. Ну, тогда я понимаю, что нам надо еще успеть пойти кофе и... И в булочку, но в завершении... В завершении хочу вам сказать, забыла это сказать в начале. Хочу вас поздравить э -э с победой всех украинцев. А. Кого? Ломаченко, а. Усика а. и Гольсика. А. Это повод, когда мы можем гордиться Украиной. Украина победит. Слава Украине!